Так, всем привет! Очередное видео ремонта квартиры. Вот такая квартира, если можно так назвать квартирой. Вот все. Вход. Здесь у нас санузел. Там комнатка. Слева будет за углом кухня. А здесь место отдыха. Вот такая вот квартирка. Малометражечка. Ну что, сделали. Здесь будет кухня стоять. В общем-то, сделали стены. Уже готово, финиш. Все гладненько, все красиво. Так. Электрика такая. Плиточка так у порога. Скромненькая. Гофра под датчик. Тепловой датчик. Здесь будет подогрев пола идти. Подключение у нас тут. Санузел. Санузел такой. 2,10 на 1,90 м. Тут будет душевая кабина. Здесь будет стиральная машина. Здесь лючок такой сделали. Обслуживание. Здесь будет унитаз. Тут будет бойлер крепиться. Здесь будет умывальник. Вот такой вот санузел. Плиточка 30 на 60 украинского производства. Коллекция такая идет. В принципе, неплохо смотрится. Мне лично понравилось. Здесь вытяжка. Тут подогрев пола. Проложен под плитку. Здесь будет датчик тоже стоять. В общем, вот такая вот квартира. За месяц сделали. Если так скажем. Это такой черновая готовность, не полностью. Здесь будут натяжные потолки. Здесь кондиционер. Квартира находится Паркленд. Такое вот местечко. Недалеко от метро Васильковская. Все, всего хорошего.